Здравствуйте, мои сынки! О! Здравствуйте, мои родственники! Здравствуйте, мамы! А кто из вас дочь? О, любите новогодние подарки? А кто из вас сегодня самый-самый красивый? А кто из вас сегодня самый-самый скромный? Вот, молодец! Все, ладно, тогда еще раз здравствуйте, мальчики и девочки! Вы готовы пройти проверку на вопрос? Ну, раз мы отправляемся с вами в новогоднее путешествие, сад, куда мы с вами отправимся на волшебном паровозе? Садитесь, садитесь, давайте по вагонам, по вагонам. Отправляемся в путешествие, отправляемся в новогоднее сад, путешествие за покатом. Едете? Здесь трубы, колес, паровоз, паровоз, паровозом Дед Мороз. Остановка Хлопотушкина. Кто громче хлопает? Да, Потушкина, ну вы топаете. Стоп! Танцевалкина, моя любимая, ну кто как танцует? Попрыгайкина, ну как дальше попрыгайте? Махалкина, помогите мне! Обнималкина! А мне не идет, можно не я вместе. А потом еще закрепить. Забудем рыбки. Рыбки золотые, огоньки веселые. Набросаем мишуру. Еще быстрее можете? И подзасекаем. А потом фонарик. А потом еще так рыбки. Рыбки золотые, огоньки веселые. Набросаем мишуру. Засчитано, молодцы, попробуйте друг друга. А теперь скажите, какое самое главное новогоднее дерево? Есть у нас волшебный снег снегу, внутри которого лежат для вас сладости. И разбить мы его можем только с помощью этой волшебной. Не получим. А сейчас подарки! Итак, кто готов получать подарки? Здравствуйте, мои хорошие, дорогие мальчишки и девчонки, мамы и папы, дедушки и бабушки. Я так долго ждал встречи с вами, целых 365 дней. И вот день нашей встречи настал. Вы так подросли, вы стали большими, красивыми,
Вы стали взрослее. Вас многих даже просто не узнать. Поэтому я желаю вам в наступающем году всего самого только наилучшего, чтобы все ваши желания всегда исполнялись, чтобы на ваших лицах всегда сияла улыбка радости. И мамы, и папы, вы не ругайте, пожалуйста, своих мальчишек и девчонок за их шалости. Ну, возраст у них такой, хулиганить нельзя, а шалить чуть-чуть, шалить можно. Поэтому будьте счастливы в наступающем году и храните друг друга, берегите друг друга, мира и любви.